Почему возникает хронический кашель? Вот повышенная выработка слизи при курении или воспалении любом другом вызывает бронхит, слизистая оболочка раздражается, вырабатывается слишком много секрета вот этой слизи. Это затрудняет работу ресничек, они как бы захлебываются в этой слизи. Повреждение ресничек вызываются добавочным дымом, смолами, токсинами, они парализуют его, разрушают этот мерцательный эпителий. Реснички залипают, перестают двигаться, в итоге слизь и вредные вещества накапливаются в бронхах, оседают. Организм пытается вывести их аварийным способом, сильным кашлем. Ну, когда реснички не работают, любые частицы, пыль, вот опять же бактерии оседают и вызывают местное воспаление. А кашель становится хроническим, потому что раздражение не прекращается.